Такая комната получилась. 3 стены готово. Здесь тоже все выровнял. С этой стороны. Тут светильники будут висеть. Выпустил провода. А здесь только каркас сделал. Таким способом вот. На подвес. Рейки. Вместо профиля. И наверху. Прям такими досками тоже закрепил. Вот так вот. Для натяжного потолка. Чтобы направляющий было куда крепить. Вчера полдня вот эти откосы отдал, блин. Чтобы, это как он, рассвет, что ли, называется? Чтобы рассвет был. В общем, сейчас пойду в гараж. Гипсокартон отпиливать. Он 2,50, а здесь 2,40 высота. Сейчас эта стена преобразится. Дело осталось за немногим. Прям на подвес. Раз, два, три, 4, 5. И все дела. Не нужен никакой профиль. Ну а здесь просто бревном с нарезами захреначил. Так, пойду я пилить. Отрезать гипсокартон.
Здесь отрезаться будет. И еще вверху вот здесь прокрутить надо. Ну, здесь, короче, сейчас буду вырезать. Все это дело обделывать гипсокартоном. 20 листов ушло сюда. Прям тютелька в тютельку. Вот еще-то на откос. Куски остались. 236 рублей гипсокартон стоит штучка. 0,9. Вот так получилось. Теперь осталось дело за откосами. Откосы сделать и шпатлевать, под обои готовить стены.